привет, дорогие друзья, на канале Демьер. Короче, мы уже приготовили для костра шалашик. Вот спички. Они здоровые. Короче, ребят, мы уже открыли тушеночку. Все вон пробуют, потому что мы хотели варить типа супа. Короче, ребят, костер уже горит. Засунули туда тушенка, лапша и картошка. Короче, ребят, мы уже покушали, я вам позже покажу, что сделали. Сделали сало, я дома приготовил пельмешки. Я уже объелся, ща бы поспать хорошенечко так. Было бы четенько. Они все кушают там. Раз, это хардбас, все спортивку Адидас. И на найке пацаны, слушаем хардбас басы. Этот стайл любимый, ждем все в ритме колбасы. 150 ударов тут, пацаны спортивка ждут. Это школа колбасы, веселее пацаны. Раз, это хардбас, все спортивку Адидас. И на найке пацаны, слушаем хардбас басы. Этот стайл любимый, ждем все в ритме колбасы. Короче, ребят, мы уже тут сидим, собираемся, сейчас уже будем уходить. Я уже рюкзак свой собрал, немножко еды еще осталось у меня. Сейчас вот сижу, застегиваю уже. Сжигаем мусор. Уже сжигаем мусор, все такое. Короче, Глеб упал в воду. Смотри, возьми, вся нога мокрая. А как ты так? Я умывался и поткнулся и упал. Короче, сейчас будем уже уходить. Давай. Сейчас уже, наверное, будем тушить костер. И вот такой вид здесь. Еще раз вам его покажу. Вот все собираются. Короче, ребят, мы уже уходим отсюда, уже потушили костер. Вот покажу вам последний раз этот вид. Нормальный такой. Посидели, покушали. Будем еще поснимать тогда, когда пойду домой. Дорогу еще раз поснимаю, как пойдем. Ну и все, погнали. Все, ребят, мы уже идем домой. Давайте наберем под этим роликом хотя бы 25 лайков. Думаю, он зайдет. Хотя бы. На чуть-чуть, чтобы зашел. Короче, ребят, мы вышли уже на тропинку. Сейчас выйдем на трассу и покажу, включусь уже там, когда будем на трассе. Танцуй, тетя, тетя, танцуй, тетя, тетя, танцуй, тетя, тетя, танцуй, тетя. Ребят, короче, подписываемся на канал, ставим лайки. Вот такой вот был поход. Я думаю, оцените лайком. Ссылочки вот на этих ребят всех оставлю в описании. Просто они уже ушли. Короче, Коржик, лайкер. И сегодня, короче, всем пока. Подписываемся на каналы. Ставим 25 лайков. Сразу же выходит новый ролик. Все, всем пока. Танцует,